Привіт, ти знаходишся на каналі Похилий Танкіст. Це друга серія е, проходження Макс Пейн. Перша частина. Ми вчора, ну, минулої серії, точніше, ми втратили Алекса Алекс був наш єдиний агент, який ніточка наша, наша вірьовочка, Наше все, так сказати, був він його.

а лежать! <laughs> Огонь, блядь! Все. Спокойной ночи. Так, минусы щедрые, дебилы. Все мы можем уже отчинить. Тут очень интересно, гарно, красиво. Ух, кул, nice. Так, тут есть какие-то документы. Самого люпина я видел только один раз. Люпидло. У нас з'являється кіто люпідло, який коротше всіх намагається вбитись. Ну то не люпідло, то це другий тип. Це наша ціль. Це кляти дівчисько. Давайте спробуємо постріляти ту ту, ту, ту ту, ту, Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, розрядили. дистер ігл наш. Ми його розрядили повністю всю тупу башку. Це тонкий намек на те, що ми його знайдемо і. Кончимо. Ліфт, коротше, не працює. Так, що у нас тут по жиськам? Ого. Коли це нас успіли так бабахнуть? Все, добре. Так, де ми далі. Де воно варнякає? Який Макс Пейн? Я нікого не вбивав. Ні, неправда, Пішли ви в сраку. Ой, кроватушка трахотушка.

Але зараз по-любому тут хтось є. Ток-ток. Закрита. Зачинились маленькі сучки. Ох ти гадець. На. Больше никто не хочет с земной, земной спорить. Смотри, наелся и шпит. Наевся и спит, гадость. Слушай, три типа просто в дребезги. Так, от вся дверь. Как вариант тут что-то может быть. Я не знаю. Но у нас, в принципе, все есть. Патроны валом. Ой. Патроне валом. Ствали в куча. Стоять. Лежать! А что ты там хотел в шкафу? А, ружбайку. Я думал, что гранатомет, блядь, это ружье. Эм... Это вода?

Тут никого. Пожила, похило зачистка, зачистка территории. Здрасте О, ты что сидишь? Ну, Нормально. Ток-ток. Ой, ты Это было страшно. Че? Нихера я мансю. Мама, я мансю. Сейчас замочек только отстрелим. А. На! Ток-ток. Ваша мама пришла. Молочка принесла. Здорово, быдлы! На! все готово Ещё трошечки, ещё самую маленькую чуть-чуть Пустый шкаф Что тут у нас? Этой ночью в войне с кошмаром наших городов и мы понесли потери Был сверстки убит специальный агент отдела по борьбе с наркотиками Алекс Голдер это же, же Алекс. Ты мразь! Я Горь никого не убила. И... О, отдыхает. На! Ну мало ли вдруг. Так. Это хреново, что надо шевелить экран. Мне таки не подобается. Не до вподоби мені таке. Так. Ох ти гад, прячься за шоколадки, нормально. Ах ты гадес. Шоколадний пчель. Что, воно там теревенькая, блядь? Так, норм, норм, все хорошо. Что я, ах ты, гад! Ты меня поранил, курво. Курво, поранил меня. Я не трогаю этих бомжиков. То жесть, да я пролажу! А как перед, перед зарядить? перезарядить? как? А, все, я вкурил. Я. Люда, я вкурил. Так, тут кто-то лазит. Точно больше. не хотелось выяснять, что здесь произошло. Не слишком приятное зрелище. Так, це у нас есть, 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 есть. Всегда. Сколько б я не играл в эту игру. Я на из миссии и забываю, куда идти. Не знаю, не знаю, не знаю. Пожилая подстава. Надо все такие. Так, стопе, мне надо документ. Если алимент! просит документ. Все... Я все понял. Поджилая подстава. Можно. Ты кто такие? Я вас не звал. И что, и все? Всего два? Всего двое? Вот скажите мне, кто знает, что делать дальше? Тут только зная той, кто в эту игру. Я кажу, это... Первый раз, когда играл, я, я, я просто, пока я... Пока я понял, что работать, я просто, ну, как, как, уль, как ундель отложил. Кто знал, что это бомба. Да еще понятно, что Это, такое. это, это не бомба. Чёрт, я же уверен был, что бомба! Это вам Жопа! На! Ай, <связывающий> Пейн, хорошо, хорошо. Манси! Ч ⁇ не заряжаешь? Ага, все. Нажимаем на, на Патриов Патрив, нажимаем и изъявляем... Ах ты, сука! На! Хедшот! и ваши мозги уходят О, у зрительный зал. Танцорки, танцорки Тап, топ, топ. Здрасте. На столе лежал дневник. На столе лежал Он принадлежал какой-то кандидон. Содержание заставил бы покраснеть и копа опять поговорила со старой ведьмой. Отправила ей последнюю кассету с одноглазым Альфредом. Пока она платит за кассеты, этот дед может приходить хоть каждый день. Кто читает чужие дневники? Кто читает чужие дневники? Что это о май, что за студия, ёк я тоже таку хочу студийку замутить. Все. Двери відчинені. Добро по... Ах, тут сука? Добро пожаловать Вот! На! Все. Нормально, я силенький целенький все. Так, что тут у нас еще? Тут выход, тут что? Ничего. Це ми повинні були, грубо говоря, отут спуститися і в оцей ліфт зайти. А так ми обійшли весь будинок, клятий цей, з наркоманами, блін. Наркомани понаїхали. І виходить, що так. що вбили чоловік 30. Ну, Алекса я не трогав. Ви ж бачили, то не я. То все прохіндії прокляті.

Снеженный город был на моей стороне. Он уменьшал вероятность того, что в перестрелке погибнут невинные прохожие. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Как бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Доброе утречко! Блять, адская перестрелка. Было два пацана, и нет двух пацанов. Ага, закрыто. Ох ты, гадина. О! Долго думал. Кто долго думает, тот быстро падает. Да заряжай ты пушку. Заряжай. Йому насправді треба навчитися перезаряджатися. Оце отсилка на другого Макс Пеймакса. Капітана бейсбольною біту говорять? Там же сонце. Я кровососом, я бы поселился на Северном полюсе. Здрасте. На, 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 на. Ой, щу, блин! Ай-яй, ай, яй ай, ай, не надо. Ты дурак косоглазый. Я, даже ни разу не попал в меня. Ой, дурвне, ой, дурбецало. Так, ладно. Так. Сид, закрыто. Здрасте. Ай, блядь. Я, я думал, это тут библиотека, блядь. Да ты нахуй. Ух ты. Двоих. М -макс, м Макс, ты не представляешь меня дивать, ты справедливый гений. Что у нас тут? Тархун! Валькирина. Ну, похоже на Тархун. Бабосик! Для бабосика у меня тоже есть кое-что интересное. Вот она. На столе лежал ключ. На столе лежали... Ты промазал, Макс. О, гори, гори, ясно. О, ключ. Ключ такие, что сложно не побачить такие ключ. Так. Так. О, еще коктейль. Больно утоляющее. Так, хорошо. Добренько. Закрыто. Туалет. Помытый хорошо. Барчик. Представь себе, эти Что за друг друга. Выходят они в другую комнату, но думаю, сейчас потеха начнется. Как бы не так. Они уселись перед телевизором и устроили поединок на видеоприставке. Вот что я тебе скажу, Кэнди. Я так а -а -а. расстроился. Что они там делают? А -а -а -а. Все мимо ну почти все ну на на, на что я ты четыре коктейля потратил. Слышь, дура? Хавала там все замаш. Подорва, блядь. Ого. <реклама> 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 Лох. Ого. Да выше подними. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Ху -ху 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 -ху. Так, добренько. Старый коммутатор еще вполне работал. В задней комнате приемной был старый телефонный коммутатор из ага. тех, что так легко прослушивать. Было несложно представить себе жирного сутенера, сидящего здесь с наушниками на голове и слушающего, как его девочки говорят клиентам с обрезанности и изображают оргазм. Сейчас здесь можно было услышать совсем другие стоны и восклицания. Босс, гоните! Это все Макс Пейн. Он пришел и перебил всех, как кроликов! Да, и босса вашего тоже тупорылого. Забирай аптеку. А... Прошу. Перепрошу, я не побачу. Так, я знаю тут все. На! Я Макс Пейн, я правосудие и порядок. Добрый день. Я думаю, что звезда мастер... звезда мастер-класса по праву належит. Мини. Зирка мастер-класса. По праву, Блин, быстро мы. Справляемся. А глава 5. Ну, можно еще попробовать. Спробуем еще пятую главу, напевно, всунуть в эту серию. Водка. Горилка. яка водка. Горилка. И сало. И огурчик. Гурочек. Салко. Гурочек. Сальце и горилочка. Это все, что нужно. яка водка. Ну и нахрена тут перекинул бензин? очередная бомба. Для меня это была приятная новинка. Бандиты были перепуганы, но даром, как известно, ничего да, не Да, типичные, не типичные, э э э типичнее американские будни. Апартаменты Джека Люпина были на последнем этаже. По крайней мере, они были там до взрыва. Ингрэм. У меня, Читопилы у меня навигатор все они кричали о кровавом убийстве. Завывание в юге вторили полицей. Все. И опять, и во всем на всем дерьми дер виноваты, как завжди я. О, здорово! <плёк> они вообще нормальные хлопцы. Ничего, что я один, а их семеру. Хорошо. Все будет хорошо. Я точно знаю. Да. Здание было просто нашпиковано взрывчаткой. Все эти почки, они взорвали. Они никого... Вони нікого не трогають. Я, я, попро... я спробую цю місію, якщо все було гучно, надто. Я попробую тут зробити трошки... Ах ти сучка. Ти падла ти. Тодон, тодон, тодон. Нормальний ти тіп! Не буду я брати трубку. Так, я знаю, знаю, это все обман зрения. Дивіться, что сейчас треба сделать. Нам треба, как тут, я забыл, пауза. Нам треба тут. Сберегтися. Тут просто на сенсорном управлении мы зараз наебнемся с первого же раза, я вам кажу. Ключ был вонючий. На полке лежал ключ. Я дуже швидко пройшов в цей раз. Мені потрібен ключ. На полці лежав ключ. Ах ты сука. Що по здоров'ячку? Все добре, киш. Нормальный ты тип. Нормальний ти Ти чого кидаєшся гранатами, ти козёл? Хорошо. Дивись, яке падло. Нормально вони тут все взривають, падли. От, про що кажу. Може навіть тут зберегтися. Чі. Давайте тут збережемось. Я вам кажу, це така така лажова хрень. Просто на сенсорі це. Це перепригується отак. На сенсорі це фак сасі кірпіч називається. Просто щоб ми не переходили по цю місію по 10 разів. Хоп! О, повезло. Жесть их там! Прыжок! Нормально, в голову попал. Ты кто еще? На заслуженный отдых. Жесть. Повный дом тех выродки. Так. Я гадаю, що три глави нам буде достатньо. Ми далі продовжимо наступного завтра вже. Тому що за 5 хвилин тут не пройти 100%. Це десь на 10 хвилин місія. Ну, все одно. Хоч ми, я там і зберігся, нічого страшного. Зато ми не проходили спочатку цю дурацьку місію. Все. Я зберігаю, е, вирубаю. Цю місію ми почнемо проходити вже завтра з вами. Ви були на каналі «Пихилий Танкіст. Це була друга частина проходження першого Макс Пейну. Всім гарного вечора, гарних вихідних, якщо у тебе вихідні, і мирного неба!